в этом году у нас вот на той, на следующей улице Витька сгорел, сейчас Мишка. И началось все вот с этой, с дождя, с молнией даже. Вот любимая сноха. Только мужичок отстроился. Я ему там еще землю равнял. Блин, тут, наверное, не увидим мы ничего. А куда ехать? Только отстроился. Вот такие вот пироги. И сам электриком работает всю жизнь на железной дороге. Но неужели с проводкой он что намудрил? Ну, внутри загорелось, потому что все снутри сгорело. Фу. Вот такие дела. Поаккуратнее, ребята. Поаккуратнее. Ну вот, у кого пожары, а у кого колеса. Вот, ребята, заклеил, да, ни хера не проверил. Поставил, все на ура. Все вечно торопимся. Или где-то еще протыкнуто. Спустил. Блять. Сейчас эту вот камеру, что мне отдали, накачаю, на море пойду проверю. Здесь не спускает ничего, ее поставлю, а то смотреть буду где что. Вот второй раз бортировать. Видите, какая у меня сегодня лафа. Это зеленый свет, блядь, на колеса. Делай не хочу. Ну ладно, накачаю, проверю. И буду откручивать. Что делать? Ой. Ну что, надо накачать, наверное. Это у меня заплатка, все хоккей. Все отлично. Накачать и посмотреть, где дырка. Блять, может еще один гвоздь торчит. Ну что за блядь, ство. Ладно, сейчас накачаю. Но я ту проверил, на море сходил, утопил ее, пузырей нигде нету, так что ее можно ставить. Но надо узнать, почему и откуда. Сейчас будем пробовать. Че, друзья, блин, я не нашел здесь дырки. Пронырял с обоих сторон, переворачивал так. Нигде ни пузырька, ни хрена. Это что за блядство? И спустил довольно быстро. Что я тут? Ну, час постоял. А дырки нету. Кто знает. Что за херовина, блядь? Сейчас покрышку пройду, посмотрю, там нигде ничего нету. Поставлю ту, а эту накачивать еще сильнее и искать где-то. Все равно должна быть. Но нету. Я вот 2 раза все прошел. Ну, в воде уже, в море, вон, блядь, по колено. Зашел в воду. Ее утопил. Ну, топишь там сколько оселяешь.
Оно пузырит сразу видно, а это никого. Вот блин, а! Это что такое? Что за чудеса такие? Ты, блин, вообще кошмар. Ой. В общем, внутри я ничего не нашел. Вообще ничего. Ну, а эту, да, эту буду качать до посинения. И буду смотреть, где-то что-то, блин, ой. Да. Не подшутили же со мной. Ну, сейчас поставлю. И пойду купаться. Вообще интересно. Бывает там с иголочку тоненькой что-нибудь. Или просто лопинка, она прям пум-пум, пузырьки такие. Но он бы стоял бы хотя бы до утра. А это ведь спустил, а ни хера не показывает, где именно. Ладно, будем ставить. Да пошли, правда, искупаюсь. Вот духота, а. Это кошмар. Завтра вообще 35, там 36. Воскресенье, что ли. Ну, в общем, вот такие вот дела у нас тут. Сломала. Там, где я выезжаю по улице, слева последний дом, там тоже дуб упал. Ой, у Юрки. Что он там наделал, не знаю. Ну, забор, наверное, труба у него. А тут вот такая вот фигня. И там что-то упало. А, тут вон сверху шлепнулось. Вот это дунуло. Да, ребята? Дунуло. Он, правда, гнилой весь. Ну вот, на печку дрова. Чтобы зимой ремонтироваться, тепло было. Пригонишь его сюда. Тут выйдешь, освежишься, в гараж придешь, к печке сядешь. Погреешься, побалдеешь и заново. Ох. Ладно, не будем о грустном. Ай доставить. Блядь, Керхер приехал помыть сегодня. Думаю, сначала машину, потом трактор помою. Разложился, вообще не включается. Уж и удлинитель выкинул напрямую. Вообще ни хера, вообще даже ноль. Вот разбирать, смотреть надо, что с ним. А все работало последний раз. Но я не знаю, кто последний раз тут его использовал. Ой, помощников до хрена. Ну все, пошли купаться. Вот так вот, эти колесовые, как два пальца. Сейчас приду, опять спущено будет. Не знаю, что тут у гадости, а. Ладно, помыряем. Пошлите купаться.
ты зити твою. Куда поплыл? Нет, ничего. Я не знаю, что произошло. Дырки нету. Сосок покрутил, тоже ничего, нормально. Что быть ему надо? Почему спустил? Ой. Ой. Пусть накачанная будет, полежит с полгодика. Ну что, пошел искупаюсь. Все гремит. Вон, отдыхающие на море не могут проехать. Сейчас поедем, посмотрим, что там за дерево. Это я вот куда ездил в дом, кормлю всех. По этой дороге шлепнулось. Так и так убирать его. Если смогу копалкой. Да, хорошо дунуло. Дорогу опять подмыло. А где дерево? Там надо отпилить, и все.
и отпилю. Вот я попилил все. Я погружу в кост и эту отпилю, чтобы провода свободные были. А то еще столб нахуй уроню. Чё, зараза? Вот ходил за пилой, и он за мной рванул, и все. Так, тут вот еще, блядь, упал. Вот как ее двинуть, чтобы проехать? И там во враге тоже шлепнулось. И еще просили, сейчас тоже отдыхающий подошел. Тоже там дуб упал. Короче, он заехал, а выехать не может. Ладно, попробуем перескочить. Оттуда уж я его... Толкну. Голова задевает. Поехали, моя. Здорово, думаю. Вроде, ну да, он сильный, быстрый, но сильный. Вот на месяц дров на баню приготовил. Плачу. Хреново я живу. Ну вон еще дерево шлепнулось. Тоже сейчас вот с улицы туда не заедешь. Тоже надо убирать. Дождик опять. Этого чебурашку домой. Ну, гаденыш. Ты смотри, рванул как. Как я понял, бед справа. Да, в детстве тут бегали босиком на море. Заехали, оттуда хрен. Ладно, не знаю, машина целая, нет. Ладно, будем пилить, грузить. Ну, а гараж вон там он мой. Вон рельс видно. Вот мужичок в рубашке родился. Вот дуб шлепнулся. Вот так вот. Да ладно, ты и так красивый. И липа вон сзади. Спасибо, ага. И вот в середине остался.
Еще, говорит, удочки. Или что у тебя тут? Унесло все к чертовой матери. А что у тебя было-то? Стол, это сумка, зонт двухметровый. Ну, ни хрена Вывернуло, себе. я его там потом нашел. Ну, нашел все-таки что-нибудь. Все вывалилось, искал потом, бегал это на ощупь. Да, ну такого, в принципе, ну было, помню, были Было такие, там. ну. 5 минут и страшно было прям вообще. Ну тут вообще. Ага. Еще и вон тот дуб скоро шлепнется. Все, он уже скрипит. На кого-нибудь. Угу. Как он устоял. А, вон опора у него по этой. Ну да, на другой дубик. А это вот Так сколько лет вот здесь я всегда машину ставил. Еще вот здесь деревья были лет 10 назад. Еще вот здесь даже палатку можно было поставить. Да, каждый год все, блядь, идет берег и идет. Сейчас вот. Ну, По полметра где-то минимум. Особенно вот как шторм, и воды много, и шторм сюда. Блядь, падает все, вон деревья все. Нет. Ладно, это еще вот заросло здесь, кустарник пошел, а раньше вообще кошмар был. стихи сегодня я первый раз такой видел вообще в жизни. Ну ладно, везучий. Спасибо вам, везучий. ага, большое. Огромное просто. Эй. Вот так бывает. Ну вот это скоро шлепнется. Наладом дышит. Как не шлепнулось вот-то. Вот, мужики, еще и там он упал тоже по дороге. Сейчас вот за грибами соберешься. Блин, видно, не видно было. Хрен проедешь. Вот тоже. Ты смотри, что нападало, а? Кошмар. Ну вот это сейчас убрать тоже надо. А вот так вот приспичит с улицы заехать. Хрен проедешь в дом. Сейчас заодно и дорогу подделаем. Неудобно одной рукой. Вот сейчас мы это сделаем. Блин, не той рукой работает, дергается. Вот такая дорога получается. Сейчас загладим. Еще раз пройдем, и все будет. А то вы ездим по каналам. Вот и все. Дорожка готова. И меня дергает Сочи. Клюют. А тащить некогда. Короче, день продолжается, еще не кончился. Выдернули меня еще и на окуня. Блять, наконец день-то кончился. Да, бешеный сегодня день, блядь. Да, Димон?
Ты на работе был, что ли? Да. Че, все дела там сделал? На этой неделе тоже бешено было. Набегались сегодня? Ну ничего так-то. Побольше, чем последний раз. Да Поймали. Выкинули-то. Ну, выкинули, что, а нафиг мелочь это нужна. Да не вот еще. Куда? Нормально. Да не, покажу. Съедим. Ну все, до дома. Ведро поймали. Фух.